Если бы я имел возможность всякое лето совершить какую-нибудь дальнюю-дальнюю дорогу. Дорога удивительно спасительна для меня. Какое странное и манящее, и несущее, и чудесное в слове «дорога». И как чудна она сама, эта дорога. Ясный день, осенние листья, холодный воздух, покрепче в дорожную шинель, шапку на уши, теснее и уютней прижмемся к углу. В последний раз пробежавшая дрожь прохватила члены и уже сменила ее. Приятная теплота, кони мчатся. Как соблазнительно крадется дремота, и смежаются очи, и уже сквозь сон слышишь и небелы снеги, и сап лошадей, и шум колес, и уже храпишь, прижавши к углу своего соседа. Проснулся. 5 станций убежала назад. Луна. Неведомый город. Церкви с старинными деревянными куполами и чернеющими остроконечьями, белые каменные и темные бревенчатые дома. Сияние месяца там и там, как будто белые полотняные платки развешались по стенам, по улицам, по мостовой. А ночь, небесные силы, какая ночь совершается в вышине, а воздух, а небо далекое, высокое, там в недоступной глубине своей, так необъятно, звучно и ясно раскинувшееся. Но дышит свежо в самые очи холодное ночное дыхание и убаюкивает тебя, и уже забываешься, и храпишь, и ворочается сердито, почувствовав на себе тяжесть бедный, притиснутый к углу сосед. Проснулся. И уже кругом поля и степи, нигде ничего, везде пустырь, все открыто, верста с цифрой летит тебе в очи, занимается утро на побелевшем холодном небосклоне, золотая бледная полоса, свежее и жестче становится ветер, покрепче в теплую шинель, какой славный, славный холод! Какой чудный, вновь обнимающий тебя сон. Толчок, и опять проснулся. На вершине неба солнце. Полегче, полегче слышен голос. Телега спускается с кручи. Внизу плотина и широкий ясный пруд, сверкающий, как медное дно перед солнцем. Деревня, избы рассыпались по косогору. Одиноко в стороне блестит крест сельской церкви, болтовня мужиков и невыносимый аппетит в желудке. Боже, как ты хороша подчас! Далекая, далекая дорога! Сколько раз, как погибающий и тонущий, хватался я за тебя, и ты всегда великодушно выносила меня и спасала. А сколько родилось тебе чудных замыслов, поэтических грез, сколько перечувствовалось дивных впечатлений. В дорогу, в дорогу! Прочь набежавшие начало морщина и строгий сумрак лица, разом и вдруг окунемся в жизнь со всей ее беззвучной трескотней и бубенчиком. Много пути предстоит совершить всему походному экипажу, состоящему из этого вот средних лет господина, брички, в каких ездят холостяки, лакея Петрушки, кучера Селифана и тройки коней, известных поименно, заседателя Гнедова и Чубарова. Вишь ты, вон
какое колесо. Что ты думаешь, доедет то колесо, если б случилось в Москву, или не доедет? Доедет. А в Казань я чай не доедет. В Казань не доедет. Счастлив путник, который после длинной, скучной дороги с ее холодами, слякотью, грязью, невыспавшимися станционными смотрителями, починками, перебранками, ямщиками и кузнецами и всякого рода дорожными подлецами, видит, наконец, знакомую крышу с бегущими навстречу огоньками, и предстанут пред ним знакомые комнаты, радостный крик выбежавших навстречу людей, шум и беготня детей и тихие, успокоительные речи, прерываемые пылающими лабзаниями, властными истребить все печальное из памяти. Счастлив семьянин, у кого есть такой угол, но горе холостяку. Счастлив писатель, который мимо характеров скучных, противных, поражающих печальною своею действительностью, приближается к характерам, являющим высокое достоинство человека, который из великого омута, ежедневно вращающихся образов, избрал лишь одни немногие исключения, который ни разу не изменял возвышенного строя своей лиры и, почти не касаясь земли, повергался весь в свои далеко от нее отторгнутые и возвеличенные образы. Вдвойне завиден прекрасный удел его. Он среди их, как в родной семье, а между тем далеко и громко разносится его слава. Великим всемирным поэтом именует его, высоко парящим над всеми другими гениями мира, как орел парит над всеми высоко летающими. При одном только имени его объемлются трепетом пылкие молодые сердца. Ответные слезы блещут ему во всех очах. Нет равного ему в силе. Он Бог. Но не таков удел. И другая судьба писателя, дерзнувшего вызвать наружу все то, что ежеминутно перед глазами и чего не зрят равнодушные очи. Всю страшную, потрясающую тину мелочей, опутавших нашу жизнь, всю глубину холодных, раздробленных, повседневных характеров, которыми кишит наша земная, подчас длинная и скучная дорога, и крепкую силою неумолимого резца, дерзнувшего выставить их выпукло и ярко на всенародные очи. Ему не сыскать народных рукоплесканий. К нему не полетит навстречу взволнованная 16-летняя девушка, закружившаяся головой и геройским увлечением. Ему не зреть признательных слез и единодушного восторга взволнованных им душ. Ему не избежать, наконец, от современного суда, лицемерно бесчувственного современного суда, который назовет ничтожными и низкими им взлелеянные создания, отведет ему презренный угол в ряду писателей, оскорбляющих человеческое достоинство, отымет у него и сердце, и душу, и божественное пламя таланта. Сурово его поприще. И горько почувствует он свое одиночество. И долго еще определено мне чудной властью идти об руку с моими странными героями, озирать всю громадно несущуюся жизнь, озирать ее сквозь видный миру смех и сквозь невидимые, незримые ему слезы. И далеко еще то время, когда иным ключом грозное вьюга вдохновения подымется из облеченной в святый ужас и блистанье главы и почувствует в смущенном трепете гром иных речей. Опять по обеим сторонам столбового пути
пошли вновь писать версты станционные смотрители, серые деревни с самоварами и бабами, зеленые, желтые, свежеразрытые черные полосы, замелькавшие по степям, затянутая вдали песня, пропадающий далече колокольный звон, сосновые верхушки в тумане и горизонт. Без конца. Русь, Русь, вижу тебя. Из моего чудного, прекрасного далека тебя вижу. Бедно и неприютно все в тебе. Не развеселят, не испугают взоров дерзкие дивы природы, венчанные дерзкими дивами искусства. Города с многооконными дворцами, вросшими в утесы, картинные дерева и плющи, вросшие в домы, в шуме и в вечной пыли водопадов. Не запрокинется назад голова посмотреть на громоздящиеся над нею и в вышине каменные глыбы, не блеснут сквозь них вдали вечные линии сияющих гор, несущихся в серебряные, ясные небеса. Открыто, пустынно и ровно все в тебе, как точки, как значки, неприметно торчат среди равнин. Невысокие твои города, ничто не обольстит и не очарует взора. Но какая же тайная сила влечет к тебе? Почему раздается немолчно в ушах твоя тоскливая, несущаяся по всей длине и ширине твоей от моря до моря песня? Что в ней, в этой песне? Что зовет и рыдает, и хватает за сердце? Какие звуки болезненно лобзают и вьются около моего сердца и стремятся в душу? Русь, чего ты хочешь от меня? И зачем все, что не есть в тебе, обратило на меня свои полные ожидания очи? Еще полное недоумение. Неподвижно стою я, а уже голову осенило грозное облако, тяжелое грядущими дождями. И онемела мысль перед твоим пространством. Что пророчит сей необъятный простор? Здесь ли, в тебе ли, не родится беспредельной мысли, когда ты сама без конца? Здесь ли не быть богатырю, когда есть место, где развернуться и пройтись ему? И грозно объемлет меня могучее пространство, страшную силою отразясь по глубине моей. Неестественной властью осветились мои очи. О, какая чудная, сверкающая, незнакомая, непонятная земле даль, Русь. И город Н, как будто бы не бывал в его памяти, как будто бы он проезжал его когда-то, но давно, в детстве. Чичиков только улыбался, мягко подлетывая на своих кожаных подушках, ибо любил быструю езду. Да и какой же русский не любит быстрой езды? Его ли душа, стремящаяся закружиться, загуляться, сказать иногда и «черт побери, все», его ли душа не любить ее? Ее ли не любить, когда в ней слышится что-то восторженно чудное? Кажись, неведомая сила подхватила тебя на крыло. И сам летишь, и все летит. Летят навстречу версты, летят купцы на облачках своих кибиток. Летит с обеих сторон лес с темными строями елей и сосен, с топорным стуком и вороньим криком. Летит вся дорога, не весть куда, в пропадающую даль. И что-то страшное заключено в всем быстром мелькании, где не успевает означиться уже пропадающий предмет. И только ясное небо над головой
да тучки, да продирающийся месяц одни кажутся недвижны. Эх, тройка, птица тройка. Кто тебя выдумал? Знать, у бойкого народа ты могла только родиться. В той земле, что не любит шутить, а ровным гладнем разметнулась на пол света, и ступай считать версты, пока не заребит к тебе в очи. И не хитрый, кажись, дорожный снаряд, не железным схваченным бинтом, а наскоро живьем с одним топором да с долотом снарядил и собрал тебя ярославский расторопный мужик. Не в немецких ботфортах, ямщик, борода да рукавица, да и сидит, ты черт его знает на чем, а привстал, да замахнулся, да затянул песню, кони вихрем, спицы в колесах смешались в один гладкий круг. Только дрогнула дорога, да вскрикнул в испуге остановившийся пешеход. И вот она понеслась, понеслась, понеслась. И только видно вдали, как что-то бурлит и сверлит воздух. Не так ли ты, Русь, что бойкая необгонимая тройка несешься? Дымом дымится под тобой дорога, гремят мосты, все отстает и остается позади. Остановился пораженный Божьим чудом созерцатель. Не молния ли это сброшенное с неба? Что значит это наводящее ужас движение? И что за неведомая сила заключена в сих невиданных светом конях? Эх, кони, кони, что за кони? Вихри ли сидят в ваших гривах? Чуткое ли ухо горит во всякой вашей жилке? Заслышали с вышины знакомую песню, дружно и разом напрягли медные груди и, почти не тронув копытами земли, превратились в одни вытянутые линии, летящие по воздуху, и мчится вся вдохновенная Богом. Русь, куда же несешься ты? Дай ответ. Дает ответ. Чудным звоном заливается колокольчик, гремит и становится ветром в куски разорванный воздух, летит мимо все, что не есть на земле. И косясь, постараниваются, и глядят ей вслед, и дают ей дорогу другие народы и государства.